делать в этой ситуации вкладчикам? Вкладчикам не стоит паниковать, поскольку фонд гарантирования вкладов гарантирует возврат средств физическим лицам в сумме до 200 тысяч гривен. Это средства не только депозитные, но и на текущих счетах, в карточных счетах. Вкладчику необходимо следить за информацией на сайте самого банка, на сайте фонда гарантирования вкладов, в публикациях, государственных средств массовой информации о том какой банк и в какой период начнет выплату средств вкладчиков того или иного банка который подлежит ликвидации когда вкладчик найдет эту информацию он может обратиться в указанные сроки в банк отделение которого представлено в его регионе, с заявлением, при этом он должен при себе иметь паспорт и код, заявление на получение средств. Его ставят в очередность, то есть все банки в основном используют списки для получения вкладов, ему назначается дата, когда он может это получить, и в указанную дату он приходит с документами для получения этих средств. Если у вкладчиков были валютные вклады, то вклады э, выплачиваются только в гривне в эквиваленте э, по курсу НБУ на дату ввода временной администрации. Также вкладчики могут еще использовать горячие линии э, самого фонда, горячие линии банков, э, которые подлежат ликвидации, и также банков, которые выплачивают. То есть всю информацию через колл центр можно будет тоже получать. Если сумма вклада превышает 200 тысяч гривен для физических лиц, то э, физические лица имеют право претендовать на получение э, средств, которые превышают эту сумму, также процентов, которые э, должны быть начислены с момента ввода временной администрации э, путем обращения в инвестиционную комиссию банка, которая ликвидации заявлением на получение. Но получить он может их только по реализации актива банка, то есть по очередности выплаты погашения кредитора.